Друзья, столкнулся с такой проблемой. Долго не мог понять, в чем причина. Котел Ariston BS24FF двухконтурный. Скорее всего, стук идет от насоса Вайло циркуляционного, потому что других пока на сегодняшний момент предположений нет. Если будут какие-то предположения, конкретные решения по устранению данного стука, треска, буду благодарен. Надеюсь, что я не один и кто-то с этой проблемой справился. Дело в том, что насос новый, теплообменники новые, фактически котел обслуживается каждый год по 2 раза. Я лично чищу все фильтра, промываю датчик